Заходите уже смелее, не съедим. Терри, судьи здесь не было? Ну... Ага. Приветствую, Блум. А что-нибудь выпить? Ну, тут они пошли припираться. Блум со своей хрена Пруденции я был не хочу, да не могу, да и зачтите за оскорбление. А в конце концов... Ну, хорошо, тогда, пожалуй, я возьму сигару. Благоразумно. Эй, дай нам лучшую из твоих вонючек. О, а я знаю одну такую штуку, на которую ничего не действует. Это какая? Хрен того бедняги, которого вешают. Че, правда, что ли? Да чистейшая правда. Я сам слышал от главного надзирателя, он был, когда вешали этого Брэда неуловимого. Он говорит, когда его сняли с веревки, то у него вот так и торчал прямо им в нос. Как свечка. Ну, наука это все объясняет. Это естественный феномен, понимаете ли. Поскольку внезапный перелом шейных позвонков с проистекающим отсюда разрывом спинного мозга должен с неизбежностью повлечь сильное ганглионное стимулирование нервных центров, позволяющее быстро расширяться поры пищеваристых тел, что в свою очередь вызывает резкий приток крови к части мужского организма, носящей название пенис. Фалос. И вызывает феномен, который именуется в медицине патологической филопревенитивной вертикальной горизонтальной эрекцией в момент смерти. Вы вызваны отделением головы. Памяти павших. Но вы не улавливаете мою мысль. Я хотел сказать, что... Не против, если повторить? Не откажусь, дружище, чтоб ты не подумал, будто я зло на тебя держу. Ты как еще одну можешь? Ну, а утка плавать сможет? Терри, давай-ка нам еще по одной. Блу. Да. Блу. Да. А вы уверены, что не хотите ничего из разряда прохладительных? Нет. Я, собственно, пришел сюда для встречи с судьей по поводу страховых дел бедняги Дигнама. Этот Дигнам заложил свою страховку и не уведомил об этом страховую компанию. А в этом случае кредитор-закладчик не может ничего получить. А повезло на этом его жене. Ну что же это дело ее поклонников? Каких таких поклонников? Законников. Юристов его жены. Дигнам остался должен некую сумму, поэтому... Тут возникает, пошатываясь, профессор и просит передать, что не бывало лучшего, дейшего, чем наш бедный Падди, ныне покойный. В общем, путая в словах, как в соплях. Родной вы мой! Ищусь, сударь, надежды, что не злоупотребляю знакомством нашим, которое, скажи, казалось бы, мало бы рассуждений времени. Однако зиждется, смею верить на взаимном почтении, решаясь и спросить у вас сию милость. Если же паче чаяния приступил я к границе скромности, то пусть сама искренность чувств моих послужит во извинение моей дерзости. Помилуйте, сударь, я глубоко уважаю те побуждения, коими вы были подвигнуты, и не пожалею усердия на исполнение комиссии вашей, утешаясь той мыслью, что сколь не печален повод к ней, но самое изъявление доверия вашего ко мне чувствительно умягчает сей чаши горечь. Что благородство вашего сердца верней, нежели чем скудные мои словеса укажет вам. Как именно передать терзание столь жестокое, что если бы я отдался этому чувству, оно лишило бы меня дара речи. И на том отчаливает, стараясь держаться прямо. Опять уже мертвец.